Всем привет, с вами Тандер, и сегодня я хочу осветить важную тему, которая сейчас не гремит, но тем не менее вызывает бурление среди сообщества. Изменение антипода. Механика касается исключительно топов, так что если у вас их нет, можете просто послушать. Начнем с того, что в данный момент времени механика антипода работает так. Если самолет или другое летательное средство, или в принципе любой объект воздушного базирования находится на высоте меньше 100 метров от поверхности, то захват, то есть то, что удерживает радар, грубо говоря, смещается сильно вниз. Это происходит из-за переотражения сигнала от поверхности, что и уводит захват вниз. Если истребитель летит на малой высоте. Это происходит из-за излучения и приема отраженных сигналов боковыми лепестками радара. В данный момент антипод позволяет абсолютно безнаказанно летать у поверхности Земли и оставаться неуязвимым для парл-ракет и АРГСН ракет. Что же разработчик хочет поменять, для чего он это делает и что это изменит? Новое изменение снижает высоту начала появления эффекта антипода до 50 метров со 100, что создает сразу две трудности. Во-первых, вам, чтобы уйти от ракеты, теперь нужно спускаться ниже, следовательно, вам нужно внимательно следить за обстановкой, рельефом, высотой и скоростью, лучше планировать маршрут и тактику позиционирования себя. Во-вторых, из-за снижения высоты осколки ракеты, которая врезается в землю, если вы летите на слишком малой скорости, могут вас задеть с еще большим шансом. Для чего разработчик это делает? Все очень просто, но сразу хочу сказать, что то, что я скажу, многим не понравится, особенно скилловикам, так сказать. Концепция ближнего боя с использованием пушек на самолетах 4-го поколения, которые были сделаны в 2000-х и далее годах, является абсолютно архаичным пережитком прошлого и должна кануть в лету. Разработчик постепенно делает акцент на дальний бой, скилл полетов, позиционировании тактики, в умном распределении и так далее. Да, я понимаю, что большинство игроков считает за скилл стрелять из пушечки, но я вам напоминаю, что в современном мире идея стрельбы из пушки это не просто последний шанс. Это, если можно так сказать, как присказка о том, когда солдат должен использовать штык-нож, в самом крайнем случае. Хотите вы того или нет, но ганфайты уйдут и должны уйти, пора бы это признать. Нет, конечно, я не говорю, что должны уйти полностью, но бой в виде который сейчас просто смешон. Каждый бой можно увидеть одно и то же. 16 самолетов взлетает, летит налево от взлета, пролетает 3/4 карты, поворачивает направо, через 10 секунд начинается просто куча мала. О каком скилле идет речь, о каком бое и интересе идет речь, если это просто шизофазийная свалка с раскидкой 1000 ракет на территории меньше дачного домика? Теперь я отвечу на основные претензии. Это непригодно в текущих 16 на 16. Для вас разработчик вводит новую функцию малых боев. Включайте, наслаждайтесь. Или, как я, топите за малые бои в принципе. Целевая аудитория не осилит ничего. Придется. Современная авиация и высокие ранги должны повышать требования к игроку в знаниях как в горизонтали, так и в вертикали. В данный момент у нас стагнация. Игроки всегда адаптировались, а кто не хочет, добро пожаловать на низкие БРы. Там и ракет нет, и ганфайты. Также я слышал высказывание, что лучше менять карты, а не антипод. Отлично, но у меня есть вопрос. А зачем? Зачем менять карты, делать холмы, рельеф, если они не нужны? Если не убирать антипод, то от ракет в текущем виде можно уйти просто, я повторяю, просто летя прямо. Все, вам ничего не нужно делать вообще. Просто спускайтесь на высоту 70 метров, развивайте скорость выше маха, и вы полностью неуязвимы для любой радарной ракеты. Как раз таки наоборот, нужно менять антипод и под это вводить новые рельефные карты, чтобы от ракеты можно было укрыться за ландшафтом. Новая карта, кстати, идеальна для этого, ведь там буквально все низы это рельеф. То есть у нас выходит простая картина. Разработчик намекает на то, что современного вида топ-тир, где пивные кеги, я в том числе, я не спорю, вывалившись из магазина, просто летят по прямой у земли до центра карты, а потом жестко, как мухи в банке, сражаются в так называемом виражном бою, раскидывают 100 ракет друг в друга, при этом вообще не понимая зачастую, что происходит, просто видят красную пометочку, пускают в нее ракету. И это не то, что хочет видеть разработчик. Да, это будет больно, но это неименуемо должно произойти. Изменение ВРБ топового сегмента. Если судить по идеям противников изменений, то становится очевидно. Эти люди с удовольствием через 3-4 года на Су-57 и F-22 также бы летели до центра карты и виражились бы. Прогрессии геймплея абсолютно нуль. Также хочется упомянуть, что War Thunder любят все по-разному, и не стоит говорить, что всем нравится он за аркаду, и все хотят также плавать в непонятно чем, жестко сражаясь 16 на 16 на 5 квадратных километрах. Да, теперь придется не лететь вперед, следить за СПО, за боем уворачиваться и знать, как это делать, сразу понимать вектора возможных маневров, читать обстановку, но ничего, игроки привыкнут, а кто не привыкнет, станет кормом тех,
кто смог адаптироваться. Это и есть скилл, это и есть эволюция комьюнити, так и игры в целом. Кстати, я хочу напомнить, что увернуться в текущем виде на дев-сервере от ARGSN ракет, даже пущенных с двух направлений с 5 километров, не составляет труда. В целом логика простая. Чем выше требования к знаниям, тактикам, логике боя, тем больший скилл нужен, чтобы существовать в бою. Да, топ-тир тундры не обязательно должен быть глупой аркадкой, смиритесь. В последующем я сделаю ролики, как уклоняться от ARGSN ракет, чем они отличаются и так далее, но уже могу сказать, что 1 на 1 или 2 в 1, как я говорил только что, уклониться от ARGSN на дистанции 20 километров не просто несложно, а намного легче, чем от Parl ракет. Так что лучше просто просить разрежения боев, рельеф карт, а антипод не трогать. Иначе деградация так и будет продолжаться. Я надеюсь, разработчик не отменит это изменение. Или в крайнем случае хотя бы оставит его для СБ. Всем спасибо за просмотр, увидимся в следующем.